Все, мы его разогнули. Сейчас будем... Не течет. Ну вот, смотри, видно? Какая-то, как сопли. Егорка, не мешай. Не надо на папу, папе будет тяжело. Видишь, потекла. Папа, я уху! Ты наверху? Да. Класс. Папа, а я уху! Илюшка, отодвинься назад. О, садись на дорожечку. Дай. Нет. Егорка, сідай біля папи. Садись на дорожку. Егорка, не мешай папе.